Всем привет! И сегодня на повестке дня скрип лобового стекла. Значит, сам скрип доносится из области лобового стекла. Вот, я уже передумал все варианты, пересмотрел все резиночки, везде брызгал и ВДшкой, и силиконом, и и ничего не помогает. Уже и карту снял, думал, что может быть эта карта поскрипывает где-то. И никаких результатов особых у меня не получилось. Скрип настолько противный, в принципе, вот похож вот на такой, сейчас даже включу, может слышно это будет. Оказывается, скрипит не само стекло, а потолок. То есть крыша автомобильная, которая под картой находится. Вот, а именно в ней, получается, находятся усилители крыши. И между самой крышей и усилителем есть небольшое пространство. И это пространство заполнено такими резинобитумными, я не знаю, какими-то кляксами, пятнами, то есть каким-то герметиком, то есть или клеем. Вот оно склеено. В общем, сам этот герметик засыхает и начинает вот так немного ерзать об крышу, когда машина двигается где-нибудь, кузов слегка играет. И вот скрип именно с этого места и получается. Вот сейчас покажу подробнее, где именно, откуда он идет. Значит, сам скрип идет вот с этого вот места. Я вот здесь уже, у меня был поролончик здесь приклеен, типа мини-шумоизоляции. Пришлось его отодрать весь, потому что никак туда достать нельзя. В общем, сейчас попробую показать, если будет видно, конечно, я не знаю. Вот, короче, там видно вот эти такие черненькие эти кляксы. И вот она, собака, скрипит. А они находятся, насколько я уже понял, искал вот везде. Они вот под такими, выемки идут. И вот между ними и крышей, получается, везде заложена вот эта штука скрипящая. Вот здесь они идут, дальше, вот там идут. Дальше по крыше, по остальной я уже снял всю крышу. Дальше, но тоже, оказывается, сильно его слышно не было, потому что была карта потолочная и все такое. Но когда я снял саму карту, получается, стало слышнее эти все скрипы, и пришлось не только решать уже проблему с этими, а еще и с теми. Вот. Так вот, значит, дабы не томить вас ожиданиями, скажу сразу, что я сделал. Сначала ВДшкой это все дело брызгал, то есть брал всю крышу, обрызгал ВДшкой, изнутри, где вот именно контакт с крышей вот этих черных клякс идет, да. Вот, ВДшечка первый день всю крышу, потом поездил чуть-чуть на третий день, по-моему, еще раз прошелся, выбрызгал 2 вот таких баллончика. Вот, значит, оно помогло, сразу скажу, что это оно, потому что скрип полностью пропал, прикольно. Вот, потом я покатался еще недельку где-то, может быть, и чуть-чуть начало опять спереди, с левой стороны, чуть-чуть начало подскрипывать. Не так уже, как было, но тоже вроде же и брызгал, и это неприятно получилось, что оно опять начало скрипеть. Вот, в итоге взял уже силиконовой смазкой. В принципе, я так и хотел, силиконовой. Думаю, попробую сначала ВДшкой. Какая-то реакция все-таки происходит. Я не знаю, я не химик. Я не могу точно объяснить, что происходит, но при попадании в ВДшку именно вот на эту черную штуку, она чуть-чуть начинает так пузыриться. Что-то таки с ней происходит. Я не знаю, может она размягчится, или сильнее задубеет, или хрен ее знает, что она там сделает. Сам итог, была цель такая, чуть-чуть ее структуру поменять, чтобы она хоть как-то перестала это делать. Вот, в итоге она перестала, но не совсем. Поэтому дальше взял уже силиконовую эту смазочку и еще раз прошелся по всей крыше. Сразу скажу, при этих всех мероприятиях надо застилать весь салон, потому что оно вроде как и не течет, но потом, когда начинаешь ехать, начинает со всех дыр это говно все вытекать. То есть надо стелить полностью торпеду, сиденья все, пол, двери закрывать. И тогда уже заниматься вот этой всей фигней, прысканием и так далее. И при этом желательно все-таки оставить потом высохнуть хотя бы, вот перед выходными, в принципе, если не трогать автомобиль на выходных, нормальный вариант получается. Или застеленным салоном немного покататься где-то, чтобы оно повытекало уже откуда хочет, а потом уже будет нормально. Вот, значит, сейчас показываю, куда именно я брызгал.
Значит так, еще раз рассказываю, куда я брызгал. Значит, везде под всей крышей есть вот такие... Кстати, нюанс этот, возможно, крыша без люка, немного по-другому там идут эти усилители, и в других местах может быть. Но сам как бы момент вот под такими выемками, не знаю, как это нормально обозвать. Короче, под вот этими штуками она там находится вот сверху. Вот тут она, вот тут везде вот это прокладки эти битумные. Вот, может быть, видно будет, я не знаю. И, короче, вот здесь так по чуть-чуть, тут по чуть-чуть, тут по чуть-чуть, тут. Везде, вот с этой стороны, с этой. Вот там они еще есть, там особо неудобно, как бы. Вот здесь есть, вот здесь, под этими штуками есть. То есть, ну, короче, везде, где вот такие направляйки. И спереди под вот этими тоже брызгал. То есть с этой стороны и в дырочке, вот там. Ну и так же само вот с той стороны тоже через дырочки, чтобы оно стой, и с этой стороны как бы залезло. Вот. Получилось, в принципе, ну, как я и хотел, скрипеть перестало это дело. Ну, я не знаю, как долго оно продержится в таком варианте. Но как минимум уже результат есть. В принципе, если закрыть дальше картой, вообще классно будет. Ну, сейчас оно вообще никак не скрипит. То есть даже с разобранным потолком реально намного тише стало как бы ездить в автомобиле. И реально приятно все-таки. Ну, просто другого варианта никакого, ну, вообще никакого я не придумал, потому что, ну, я же не буду разбирать крышу, чтобы менять эти кляксы на другие, на новые. То есть это вообще тупо будет. Поэтому, а достать их, ну, просто нереально. Они в таких местах находятся, ну, как бы вообще никак не достать их. Поэтому только вот смазка. Даже тем, кто не хочет снимать потолок, в принципе, можно попробовать сделать вот такой вариант. Открутить козырьки, открутить плафон, снять ручки боковые с дверей водительского, пассажирского, да. Ну и, короче, попробовать отогнуть чуть-чуть карту спереди и уже туда, в эти дырочки, немного напрыскать. В принципе, как минимум передняя часть уже станет тихая. Задняя, она не особо и слышна, в принципе, и была. Ну, если прислушиваться, и там задним пассажирам, может, чуть-чуть там что-нибудь было слышно. Но, тем не менее, сейчас вообще круто стало. То есть, ну, реальный прикол. Искал я его очень долго. Ну, я все уже перепробовал. Я уже думал, стекло просто надо будет снимать, как бы заново вставлять. Я думал, стекло уже перекашивается как-то, и вот из этого скрип получается. Но нет. Казалось, все намного проще, тупее, как бы. Вот такая вот фигня бывает. Значит, прошло уже 2 недели, скрипы так и не появились, чему я очень как бы рад. Вот, уже поставил обратно потолочную карту. Все стало еще даже тише. То есть, ну, как бы одни положительные эмоции. Надеюсь, оно так и останется. В общем, дальше, если что, буду там отписывать по времени, сколько продержится эта штука. Так что еще раз всем спасибо. Удачи. Пока.